шептать. Я вас люблю, мой друг, без вас мне одиноко. Почему мы перешли на ты? За это нам и перепало на грош любви и простоты. Себе сегодня перемежать в основном стихами других авторов песни Булата Шаловича. Я сегодня буду петь только песни, которые я хорошо знаю, которые я люблю очень, которые, как я уже сказала, идут со мной по жизни. И вот о таких тонких, таких своим голосом по-своему трепетно орущих людях стихи Маяковского. Стихи, с которыми я когда-то поступала в школу-студию МХАТ и поступила на курс Олега Павловича Табакова. В общем-то, во многом благодаря Булату Шаловичу, потому что я на одном из туров пела молитву, и мне сказали: на конкурсе пой молитву, пой Акуджаву. Табаков любит Акуджаву. И я, конечно, пела молитву Франсуа Вийона. А сейчас прочитаю стихи, с которыми тоже я поступала к Олегу Павловичу. Владимир Маяковский. Скрипкой немножко нервно. Скрипка издергалась, упрашивая. И вдруг разревелась так по-детски, что барабан не выдержал. Ну хорошо, хорошо, хорошо. А сам устал. Не дослушал скрипкиной речи, шмыгнул на горящий кузнецкий и ушел. Оркестр чужо смотрел, как выплакивалась скрипка, без слов, без такта. И только где-то глупая тарелка вылязгивала. Что это, как это, что это, как это? А когда геликон, меднорожий, потный, крикнул: дура, плакса, вытри! Я встал. Шатаясь, полез через ноты, сгибающийся под ужасом пюпитры, зачем-то крикнул: «Боже!» Бросился на деревянную шею. Знаете что, скрипка? Мы с вами ужасно похожи. Я вот тоже ору, а доказать ничего не умею. Музыканты смеются. Влип как голова. Пришел к деревянной невесте, а мне наплевать. Я хорош. Знаете что, скрипка? Давайте будем жить вместе. А? Музыкант играл на скрипке, я в глаза ему глядел. Я не то, чтоб любопытствовал. Звуки извлекать из какой-то деревяшки, из каких-то грубых жил, из какой-то там фантазии, которой он служил. А еще ведь надо в душу к нам проникнуть и поджечь. А чего с ней церемониться? Чего ее беречь? Счастлив дом, где пение скрипки наставляет нас на путь и вселяет в нас надежду остаться.
соловенью я по небу лечу. Счастлив тот, чей путь недолог, пальцы злый смычок костер. Музыкант, сорудивший из души моей костер. А душа уж это точно, ежели обожжена. Справедливее, милосерднее и праведнее она. Справедливее, милосерднее и праведнее она. А я хочу вам представить замечательного музыканта, моего педагога Дмитрия Матюшина. Простите, что я не сразу, я уже включилась. Музыканты, они тонкие, ранимые, замечательные люди, очень талантливые, красивые. Актеры не менее. Впрочем, вы находитесь между двух Дмитриев. Я загадываю желание с самого начала, я поэтому отвлеклась. Я сейчас пою песенку о Моцарте, которую на одном из юбилеев Олега Павловича Табакова посвятила ему. И сейчас тоже мысленно посвящаю ему. Моцарт на старенькой скрипке играет, Моцарт играет, а скрипка поет. Моцарт отечество не выбирает, просто играет всю жизнь напролет. Ах, ничего, что всегда, как известно, наша судьба то гульба, то пальба. В Московском художественном театре, и отчасти поэтому песня посвящена ему. А сейчас будет такая музыкальная композиция
со стихами Владимира Маяковского и песней Владимира Ландсберга, которую я всегда посвящаю моим педагогам. Это чудесные, удивительные люди, включая Дмитрия Альбертовича. Педагоги тоже очень ранимые, тоже очень красивые. Нет, на самом деле я с каждым годом понимаю, как какие-то удивительные люди, как много они сеют у нас, и порой даже не знают, а что же там прорастет. И поэтому посвящаю им. Послушайте, ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно? Значит, кто-то хочет, чтобы они были? Значит, кто-то называет эти маленькие плевочки жемчужиной. И, надрываясь, в метелях полуденной пыли врывается к Богу, боится, что опоздал, плачет, целует ему жилистую руку, просит, чтоб обязательно была звезда, клянется, не перенесет эту беззвездную муку. А после ходит тревожный, но спокойный наружно, говорит кому-то: ведь теперь тебе ничего не страшно, да? Послушайте, ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно. Значит, это необходимо, чтобы каждый вечер над крышами загоралась хоть одна звезда. Послушайте, ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно. Но не только в этом дело, а еще и в том, что по небу ходит кто-то, эти звезды зажигая, чтоб до самого рассвета им гореть, едва мигая. Кто не знает, но предполагаю, что бродит маленький фонарщик от звезды к звезде. Вот он лесенку приставит, вот оконце голубое отворит и чиркнет спичкой, огонек зажжет зеленый, и заторопится все дальше, дальше, дальше. И так всю ночь бродит маленький фонарщик от звезды к звезде. Вот он лесенку приставит, вот оконце голубое отворит, петель подрежет и нога щипцами снимет. А если стеклышко замутится, он протрет его мягким фланелевым лоскутком, чтобы звездочка сияла до рассвета, чтобы звездочка сияла до зари. Еще у него есть одна забота: когда пойдет дождь, следить, чтобы петли не отсырели. А еще вы, наверное, думаете, что когда падает звезда у фонарщика, сразу убавляется хлопот? Ничего подобного, потому что тут же на ее месте рождается новая. Просто до поры до времени ее не разглядеть невооруженным глазом. И поэтому бродит маленький фонарщик от звезды к звезде. Новорожденные звезды он из лейки поливает. Вы мне скажете, я вру? И так, конечно, не бывает. А вы возьмите телескоп, только очень хороший телескоп, посмотрите сами, вы увидите, что бродит маленький фонарщик от звезды к звезде. Вот он лесенку приставит, вот оконце голубое отворит и чиркнет спичкой, огонек слегка подправит, и заторопится все дальше, дальше, дальше. А ведь когда-то был высоким этот маленький
Что никакого фонарщика нет, что все это ядерные процессы, распад, синтез, выделение колоссального количества энергии, миллионы веков, миллиарды световых лет, бесчисленное количество вселенных, которые разбегаются, их уже не собрать. Если только за дело не возьмется. Маленький фонарщик, еще одной такой судьбоносной песней Булата Шаловича стала песня из кинофильма «Турецкий гамбит», вернее, песня вошла в кинофильм «Турецкий гамбит». И я счастлива, что именно эта песня, потому что на этапе, когда придумывали, что же это может быть такое, чтобы как будто было из того века, но в то же время современное. И я счастлива, что вспомнили именно эту песню Булата Шаловича, и такая замечательная, такой замечательный романс. Сейчас я спою. Жаркий огонь полыхает в камине, тень, моя тень на холодной стене. Жизнь моя связана с вами отныне. Дождик осенний, поплачь обо мне. Дождик осенний, поплачь обо мне. Сколько бы я не бродила по свету, тень на холодной стене. Нету без вас мне спокойствия, нету. Дождик осенний, поплачь обо мне. Дождик осенний, поплачь обо мне. Все мы в руках ненадежной фортуны. Тень, моя тень на холодной стене. Лютни уж нет, но звучат ее струны. Дождик осенний, поплачь обо мне. Дождик осенний, поплачь обо мне. Жизнь драгоценна, да выжить непросто. Тень, моя тень на холодной стене. Короток путь от весны до погоста. Дождь.
дождик осенний, поплачь обо мне. Музыка Исаака Шварца я забыла добавить. Еще одна песня, которая вошла, ну, песен, конечно, не одна, еще одна песня. Стихи Булата Акуджавы и музыка Исаака Шварца. Роман с Книгиной. В юности матушка мне говорила, чтоб для любви свое сердце открыть. Видно, иные пришли времена. Бедная, как заблуждалась она. Ах, нынче женихи твердят лишь о богатстве, костры былой любви навеки в них погасли. Лишь один среди них сам ангел воплоти, но где его найти, но где его найти? А у меня душа, она почти из воска, податливо тонка, наивна, как березка. Душа моя щедра, но что вам от щедрот? Никто ведь не поймет. Никто ведь не поймет. С юности встретить пытаюсь поныне друга. Представьте, я в каждом мужчине. Я беззащитна пред вами стою. Что же вы топчете душу мою? А у меня душа, она почти из воска, податливо тонка, наивна, как березка. Душа моя щедра, но что вам от щедрот? Никто ведь не поймет, никто ведь не поймет. Ах, нынче женихи твердят лишь о богатстве, костры былой любви навеки в них погасли. И лишь один среди них сам ангел воплоти. Но где его найти? Но где же его найти? Песня из кино, но не на стихи Булата Шаловича, на стихи Марины Цветаевой, музыка Михаила Травердиева. Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами. Что никогда тяжелый шар земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Мне нравится еще, что вы при мне спокойно обнимаете другую, не прочите мне в адовом огне гореть за то, что я не вас целую, что имя нежное мое, мой нежный, не упоминайте ни днем, ни ночью в суе, что никогда в церковной тишине не пропоют над нами аллилуйя. Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная сами, так любите, за мой ночной покой, за редкость встреч с закатными часами, за наше негуляние под луной.
галопами за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я, увы, больна не вами. Песенка Кавалергарда. Ну, Булат Шалович. Подпевайте. Кавалергарды век недолг, и потому так сладоком. Труба трубит, откинут полог, и где-то слышен сабель звон. Еще ракочет голос струнный, но командир уже в седле. Не обещайте, деве юной, любови вечной на земле. Не обещайте, деве юной, любови вечной на земле. Пара-па-пам. Напрасно мирные забавы продлить пытаетесь, смеясь. Не раздобыть надежной славы, покуда кровь не пролилась. И как не сладок мир под лунный, лежит тревога на челе. Не обещайте, деве юной, любови вечной на земле. Не обещайте, деве юной, любови вечной на земле. Пара-па-пам-пам, пара-па-пам-пам, пара-па-пара-па-пам, пара-па-ра-па-пам. Течет шампанское рекою, и взор туманится слегка, и все как будто под рукою. И все как будто на века. Крест деревянный, чугунный, назначен нам в грядущем гле. Не обещайте, деве юной, любови вечной на земле. Не обещайте, деве юной, любови вечной на земле. Рождественский. Человеку надо мало, чтобы искал и находил, чтобы имелись для начала друг один и враг один. Человеку надо мало, чтоб тропинка вдаль вела, чтоб жила на свете мама, сколько нужно ей жила. Человеку надо мало, после грома тишину, голубой клочок тумана, жизнь одну и смерть одну, утром свежую газету с человечеством родство и всего одну планету, Землю, только и всего. И межзвездную дорогу, и мечту о скоростях — это в сущности немного, это, в общем-то, пустяк. Невеликая награда, невысокий пьедестал. Человеку мало надо, лишь бы дома кто-то ждал. Не клонись-ка ты, голубушка, от невзгод и от обид. Мама белая голубушка.
нас прощается любовь, отступает одиночество, возвращается любовь. И сладки, как в полдень пасеки, как из детства голоса. Еще одна прекрасная песня была Акуджавы. На фоне Пушкина снимается семейство. Фотограф щелкой и птичка вылетает. Фотограф щелкой. И птичка вылетает на фоне Пушкина, и птичка вылетает. Все счеты кончены, и кончены все споры. Тверская улица течет, куда не знает, какие женщины на нас кидают взоры. И улыбается, и птичка вылетает. И улыбается, и птичка вылетает. На фоне Пушкина снимается семейство, как обаятельны для тех, кто понимает все наши глупости и мелкие злодейства. На фоне Пушкина и птичка вылетает. На фоне Пушкина и птичка вылетает. Мы будем счастливы. Короткая проносится и тает. Навеки вечные мы все теперь в обнимку. На фоне Пушкина и птичка вылетает. На фоне Пушкина и птичка вылетает. Сейчас прозвучат стихи Бориса Пастернака. Мне кажется, что во многом это какой-то мой, наверное, лейтмотив. И мне кажется, что, судя по стихам, по интервью, по глубине Булата Шаловича, что его тоже. Во всем мне хочется дойти до самой сути, в работе, в творческом пути, в сердечной смуте, до сущности прошедших дней, до их причины, до оснований, до корней, до сердцевины. Все время схватывая нить судеб, событий, жить, думать, чувствовать, любить, совершать открытия. Если бы я мог, хотя отчасти, я написала бы 8 строк о свойствах страсти, о беззакониях, о грехах, бегах, погонях, нечаянностях в попыхах,
локтях, ладонях, я вывел бы ее закон, ее начало, и повторял ее имен, инициалы. Я бы разбивал стихи, как сад, всей дрожью жилок. Цвели бы липы в них подряд, гуськом в затылок. В стихи бы я внес дыханье роз, дыханье мяты. Луга, осоку, сенокос, грозы, раскаты. Так некогда Шопен вложил живое чудо фольварков, парков, рощ, могил в свои этюды, достигнутого торжества. Игра и мука, натянутая тетива тугого лука. Стать богатеем ином норовит, золото копит, ночами не спит. Не все то золото, не все то золото, хоть и сверкает оно, извини. Не все то золото, не все то золото, хоть и сверкает и даже звенит. Можно театр позолотой покрыть, можно коврами весь пол устелить, но вдохновение для представления разве возможно за деньги купить? Но вдохновение для представления разве возможно за деньги купить? Можно построить из вымыслу дом, можно устроить празднество в нем, но не построится и не устроится счастье твое на несчастье чужом. Но не построится и не устроится твое на несчастье чужом. Вилами глупо писать по воде, друг дорогой познается в беде. И примечательно, то замечательно, что без любви нету жизни нигде. Примечательно, то замечательно, что без любви нету жизни нигде. Доброе сердце в дорогу готовь, древняя мудрость годится и вновь. Не покупаются, не покупаются имя, талант и любовь. Не покупаются, не покупаются доброе имя, талант и любовь. Еще одно такое судьбоносное для меня произведение, ну, отчасти уже я о нем сказала, это «Молитва». Когда-то я еще только-только делала, когда первые шаги на сцену хоть какую-нибудь. Вот Дмитрий Альбертович был свидетелем, иногда это были прям печальные какие-то пробы. Я от ужаса иногда не могла допеть даже до конца. Ведь сегодня я посмелела чуть-чуть. И одна из любимых и дорогих песен тогда была «Молитва». Даже не знаю, как, почему вот так
я взялась за такое большое серьезное произведение, но когда-то в Москве был еще самый первый фестиваль авторской песни, и я принимала в нем участие. Детско-юношеский. Детско-юношеский, да. Именно детско-юношеский фестиваль. И вот я пела молитву, и с этой песней стала там лауреатом. И, собственно, наверное, вот этот шаг каким-то дальшим образом вселил в меня веру, надежду, что можно и дальше идти поступать вот к Олегу Павловичу с молитвой. И как-то навеки эта песня вот таким особым теплом отзывается, отдается в моем сердце. Сейчас я прочитаю стихи Евгения Евтушенко вместе с песней Булата Шаловича, чтобы вы были готовы. Я просто люблю так, мне очень часто стихи, как бы я по смыслу соединяю, на мой взгляд, да, на мой смысл, соединяю с песней, и мне кажется, они так как-то шире звучат. Хочется меньше говорить, потому что вот у этих талантливых людей это звучит как-то все полнее, мощнее, как будто это я говорю, но только вот их словами. Евгений Евтушенко. Дай Бог слепцам глаза вернуть и спины выпрямить горбатым. Дай Бог быть Богом хоть чуть-чуть, но быть нельзя чуть-чуть распятым. Дай Бог не вляпаться во власть и не геройствовать подложно, и быть богатым, но не красть. Конечно, если так возможно. Дай Бог быть тертым калачом, не сожранным ничьей шайкой, ни жертвой быть, ни палачом, ни барином, ни попрошайкой. Дай Бог поменьше рваных ран, когда идет большая драка. Дай Бог побольше разных стран, не потеряв своей, однако. Дай Бог, чтобы твоя страна тебя не пнула сапожищем. Дай Бог, чтобы твоя жена тебя любила даже нищим. Дай Бог лжецам замкнуть уста. Глаз Божий слышит в детском крике. Дай Бог живым узреть Христа, пусть не в мужском, так в женском лике. Не крест, без крестья мы несем, а как сгибаемся у Бога, чтобы не извериться во всем, дай Бог, ну хоть немного Бога. Дай Бог всего, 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 и сразу всем, чтобы не обидно. Дай Бог всего, но лишь того, за что потом не будет стыдно. Земля еще вертится, пока еще ярок свет. Господи, дай же ты каждому, чего у него нет. И не
умеешь. Я верую в мудрость твою, как верит солдат убитый, что он проживает в раю, как верит каждое ухо тихим речам твоим, как веруем мы сами, не ведая, что творим. Господи, мой Боже зеленоглазый, мой, пока земля еще вертится, и это ей странно само, пока еще хватает времени и про меня. Ну и напоследок предлагаю всем вместе. Вы угадали? Что? Давайте говорить друг другу комплименты. Точно. Вместе, да? Давайте восклицать, друг друга восхищаться, высокопарных слов не надо опасаться. Давайте говорить друг другу комплименты, ведь это все любви. Давайте горевать и плакать откровенно, то вместе, то поврось, а то попеременно. Не надо придавать значения злословью, поскольку грусть всегда соседствует с любовью. Давайте понимать друг друга с полуслова, что, ошибившись раз, не ошибиться снова. Давайте жить во всем друг другу потакая, тем более, что жить. Только для вас. Спасибо большое. Импровизация. Ах, какие удивительные ночи. Только мама моя в грусти и тревоге. Что же ты гуляешь, мой сыночек? Одинокий, одинокий. Что же ты гуляешь, мой сыночек?
одинокий, одинокий. И с конца в конец апреля путь держу я. Стали звезды и крупнее, и добрее. Что-то, мама, просто я дежурю. Я дежурный по апрелю. Мама, мама, это я дежурю. Я дежурный по апрелю. Мой сыночек, вспоминаю все, что было. Стали грустными глаза твои, сыночек. Может быть, она тебя забыла. Знать не хочет, знать не хочет. Может быть, она тебя забыла. Знать не хочет, знать не хочет. И с конца в конец апреля путь держу я. Стали звезды крупнее и добрее. Что ты, мама, просто я дежурю. Я дежурный по апрелю. Мама, мама, просто я дежурю. Я дежурный по апрелю. Мой сыночек, кстати, родился 1 апреля. Спасибо вам большое. Как говорит одна замечательная артистка, не знаю, как мы вам, а вы нам очень понравились. Спасибо вам огромное. Какие вы трогательные.